Вітаю вас! Це програма Тема Дня на Уніан-ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб. Сьогодні у нас в гостях експерт фонду Майдан закордонних справ Юрій Смілянський. Добрий вечір. Добрий, дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про початок блокади Криму, її мету та наслідки. Що ж, Юрій, чи можна вважати цю ініціативу кримських татар з блокади Криму активними заходами впливу на окупантів? Ну, наверное, в первую очередь это акция, которая была инициирована э, лидерами крымско-татарского народа. Это инструмент влияния на наше политическое руководство, угу. через которое можно повлиять на те действия, которые осуществляют э, оккупанты на территории Крымского полуострова. В а чем вообще суть блокады? Сделать Крым еще более для утримания Москвы или что-то но, учитывая что уже многократно говорилось о том что на сегодняшний день нет возможностей и это не то время для того чтобы проблема оккупации крыма решалась э, военным путем э, для создания условий будущей деоккупации мы не знаем сегодня когда это произойдет через год через два через три может быть через несколько месяцев но украина должна создавать используя любые возможные средства вот ту ситуацию которая позволит начать переговорный процесс если мы говорим что деоккупация крыма это путь дипломатический к его освобождению то есть к уходу оккупантов с этой территории раз это так то у нас получается что в основном остаются только инструменты экономического влияния да, так сложилось, что Крым ⁇ это территориально неотъемлемая часть Украины. Для Российской Федерации это остров. Соответственно, зависимость Крыма от материковой части Украины имеет очень большое, большое значение. Крым сегодня снабжается... Да? где-то когда-то в большей части, когда-то в меньшей. Если еще год назад э, обеспи, э, зависимость э, в обеспечении собственной продовольственной безопасности э, от материковой Украины составляла порядка 90%, ну, на сегодняшний день это меньше. Но опять же, вопрос, как считать, да, по каким магазинам оценивать и так далее, то есть там варьируются эти показатели, э, то это как раз-таки энергетика в том числе стройматериалы, сырье для предприятий, которые работают на оккупированной территории Крыма. Это все зависимость. То есть поставляя туда товары, поставляя туда ресурсы, поставляя туда сырье. Фактически мы отдаем часть своего экономического потенциала для того, чтобы оккупанты на захваченной территории нашей страны чувствовали себя чуть более комфортно, в большей или меньшей степени. Ситуация как бы алогичная. Вы ну, так быть... такой э, элемент вплыву на самую украинскую владу. Э, в чем вот. его суть? В том, что не uh... можно просто забывать про Крым? Чи... Нет. Не потому, что надо, нельзя забывать. Забывать, конечно, нельзя. И на сегодняшний день э, вот то, что власть не забывает о Крыме, да, в риторике время от времени это звучит. Это не звучит в действии. То есть на сегодняшний день к сожалению, у нашей политической власти вот уже почти скоро два года 20 февраля будет как начался процесс оккупации Крымского полуострова, так и не сформировано стратегическое видение того, как наше политическое руководство будет действовать в направлении будущей деоккупации Крымского полуострова. Раз нет стратегического видения, то все действия, которые предпринимаются, то ли это путем принятия какого-то подзаконного акта, например, порядок пересечения административной границы между Крымом и Херсонской областью. Или принятие каких-либо законов. Они э, носят такой стихийный характер. И э, как повлияют принятые э, там, законодательные или подзаконодательные акты или какие-либо другие действия, как они повлияют через месяц, через два, через полгода на ситуацию, никто не просчитывает. Просто вот ситуационно возникла какая-то проблема или необходимо что-то показать. Сделали шаг. Таким образом условия под оккупации сформировать невозможно. И вот эта акция именно и показывает, что посмотрите, пожалуйста, господа политики, господа руководители нашей страны, что используя вот подобные рычаги недопустимости передачи в распоряжение оккупационных властей каких-либо ресурсов которые необходимы нашей стране в том числе, проблему решить будет невозможно в будущем. Да, остается вопрос, на который часто пытаются обращать внимание, обращаясь в гуманитарной сфере. Но в этом случае, и это уже звучало как предложение, должны быть созданы узлы обмена или хабы, как их называли, но на территории, которая контролируется политической власти Украины, где граждане, проживающие на оккупированной территории, могут приехать, получить необходимый пакет благ, которые, в которых они нуждаются, будь это то э, товарное обеспечение, будь то обеспечение услугами, будь то обеспечение каких-то элементов социальной защиты, э, государственные услуги, которые необходимы, в первую очередь там, с документами и так далее. Вот это ту часть, которую действительно наше политическое руководство в рамках влияния по юрисдикции на территорию, на которую оно сегодня может распространить свое влияние, может оказать гражданам. Задача акции именно показать нашей политической власти необходимость ликвидировать... Ресурсне безпечення окупованої території, сатвісна і окупаційної армії, яка там знаходиться, і окупаційних властей. Що ми фактично бачимо? Кримські татари фактично втілили у життя те, чого суспільство вже довго очікувало від нашої влади. Чи той факт, що акції так чи інакше приймають участь правоохоронці та прикордонники, можна вважати певною підтримкою цієї ініціативи з боку української влади? Ну, наша организация Майдан Закордонных справ уже на протяжении всего этого периода оккупации неоднократно высказывала свое видение, свое мнение о том, что не должно быть между оккупированной территорией и основной территорией Украины, причем это касается как оккупированной территории Крыма, так и Востока Украины, там не должно быть режима государственной границы, то есть ни таможенников, ни пограничника, там быть не должно. Сегодня нахождение на административной линии разделения Херсонской области Автономной Республики Крым, нахождение таможенных и пограничных служб вызывает больше нареканий с точки зрения развития да, и построения коррупционных схем, чем положительных отзывов. Там, на наш взгляд, это линия фронта. Слава богу, что неактивная. Хотя при этом мы знаем, что с той стороны Крымского перешейка оккупанты создали мощную линию обороны и продолжают ее создавать, используя, кстати, наши стройматериалы, которые мы поставляем им туда. Поэтому там должны стоять ВСУ. Возможно, там должны присутствовать территориальные батальоны, и в этом будет их роль защиты территории страны. Там должны стоять спецслужбы, которые обеспечивают безопасность передвижения людей, но не допускают, повторюсь, ресурсного обеспечения видели прямых поставок на законном основании. Пока что, к сожалению, принятый в августе прошлого года закон о свободной экономической зоне Крыма действительно позволяет на законных основаниях осуществлять ресурсное обеспечение оккупационных властей на территории Крыма. То есть быть, этот -то... закон должен быть отменен. Вот Один из первых итогов, которые мы бы ожидали по окончанию да, этой акции, или даже, может быть, не дожидаясь окончания этой акции, это то, что в сессионном зале Верховной Рады Украины Соберутся парламентарии и проголосуют за отмену закона о свободной экономической зоны Крыма. Второй момент, который, как уже итоги да, или показатель того, что власть услышала мнение гражданского общества, это могла быть парламентское слушание, которое, в общем-то, планировались проведение именно по вопросу Крыма с точки зрения того, какую политику проводит сегодня политическое руководство страны по отношению к оккупированной территории Крыма. Эти слушания должны были быть осенью этого года. Перед этим в апреле-мае проходили комитетские слушания по этому вопросу. Ну, в разных плоскостях, там, в зависимости от комитета. Но ну, пока что, вот, на сегодняшний день, мы имеем информацию, что дата слушаний до сих пор не назначена. И прогнозируется, что эти слушания будут уже проходить не в этом году, а на следующий год. То есть где-то примерно там, в феврале, может быть, там, в марте месяце. Как раз таки было бы вполне логичным одним из итогов проведения этой акции. Провести парламентське слухання по тим проблемним вопросам з точки зору формування э, державної політики в отношении окупованої території Криму? Дивіться одним з наслідків блокади прогнозовано може стати э, ця торгівля з Кримом, саме незадоволення бізнесу, який э, продовжував торгувати з окупованими територіями. Коли саме слід очікувати обурення э, через блокаду від цієї п'ятої колони? Ну, события могут развиваться по-разному. Если мы говорим об отношении, будем говорить о, в плоскости отношения нашей власти да, к проводимой акции, то задача власти таким образом обеспечить безопасность проявления гражданской активности по этим вопросам, чтобы как раз-таки провокаций подобных тех, которые были 31 августа возле Верховного здания Верховного Совета Украины, просто бы не произошло. Знаєте, взагалі складається враження, що це якась гра на між державному рівні. Мовляв, це не Україна, а ініціатор цієї акції з боку Криму, а з блокування Криму, а лише кримські татари, які фактично мають право. Чи це так, чи ні? Чи буде якась підтримка від держави? Ну, найкраща підтримка з стороны государства це я повторюсь: да, обезпечить безпечне, щоб, не дай Бог, там не пролилась кровь, именно в ситуации, что кто-то спровоцирует да, какое-то силовое противостояние. А с другой стороны, самая лучшая поддержка ⁇ это чтобы политическое руководство нашей страны услышало ожидания гражданского, представителей гражданского общества, которые участвуют в этой акции, и как раз-таки обратило внимание на те вопросы, которые они перед ней ставят, и принялось их, за их решение. Как взаимодействовала Россия и местная крымская влада ось на оккупантов, на такую идею блокады? Ну, а как они могут отреагировать? Естественная реакция, что они ничего не боятся. Возможно. Правда, сразу же, почти через пару дней после того, как 8 сентября лидеры крымскотарского народа инициировали проведение этой акции такой политический инструмент влияния на своих соседей, как Россельхознадзор российский, российский да, отменил все ограничения на ввоз практически со всех предприятий Украины на ввоз продуктов в Крым. Угу. С одной стороны, они говорят, что мы не боимся, а с другой поощряют да, более интенсивный завоз этих товаров. Понятно, что для них эта ситуация очень неудобная. Потому что самостоятельно обеспечить продовольственную безопасность в регионе ни оккупационные власти в Крыму, ни руководство Российской Федерации не смогут. Логистика сложная, Керченский пролив достаточно такой своевольный, да, особенно когда осени начинаются с травма, тем паче ближе к зиме. Поэтому обеспечить гарантированные поставки продовольствия в объемах необходимых для того, чтобы вот эта самая продовольственная безопасность была обеспечена, это очень и дорогое удовольствие, то есть это дополнительные расходы и проблемные с точки зрения обеспечения логистики. Поэтому полностью исключить зависимость по продовольственному, если мы только о нем будем говорить, да? обеспечению полуострова российская власть. В данных условиях, при отсутствии э, там, моста, о котором очень много говорится, не смогут. То есть, на це, на мою думку, логичное есть запитание, что не спричинит это открытие другого фронта, э, что не будет. исключать э, подобный риск, конечно, нельзя, э, с точки зрения, если да, как для там, представителей генштаба, да, спецслужб, исключать э, риск того, что, какой-то сумасшедший офицер э, на свое усмотрение вдруг решит открыть огонь, да, или же э, произойдет какая-то просто провокация. Ну, я далек от мысли, но тем не менее, да, или будет получена команда да, действительно там, начать активные боевые действия. Его исключать нельзя. Хотя при этом, да, буквально до начала акции, мы видели, были похищены три десантника, потом был похищен пограничник. То есть риск такой, конечно, тоже существует. Но все-таки в условиях, когда Россия уже открыла второй фронт Сирии, возможно, что просто сил не хватит. Разумеется, я очень вам дякую. А на нагадаю, что сегодня у нас в гостях был эксперт фонда «Майдан закладанных справ» Юрий Смелянский. В студии для вас працював Иван Голуб. Это была программа «Тема дня». До наступного